Борис Феченко, номер 18. Начнем. Я внештатный сотрудник на бойне. Мне и платят по сути гроши. Просто здесь хорошо и спокойно. Ни души среди туш, ни души. Я люблю запах свежего мяса. Не кривлюсь, если кость затрещит. Да и некому мне здесь кривляться. Ни души среди туш, ни души. А людей я давно избегаю. Не хочу против правды грешить. Вот мое представление рая. Ни души среди туш, ни души. Но сегодня я выбрался в люди. И пусть это вас всех рассмешит. Я скажу без дальнейших прелюдий. Ни души среди туш, ни души.